Отче, святителю Ефимии, ты от юности твоя Христа возлюбилась и благодатью его укрепляем, вся плотская мудрование умертвилась, чистым же житием и кротким нравом Господеве угодилась, и по благодати его на престоле святительство подвязайся, явился иси, пастве Христове великого нового града, пастырь добрый, душу твою о стаде твоем полагаю. Тем же и по смерти Твоей прославит Тебя, пастырь и начальник Христос, подаянием чудес, от Тебя истекающих, образ добродетельного жития в Тебе нам показывая. Тем же и аз грешный и унылый, кратце мощей Твоих припадая, молюсь Тебе усердно, дашь мне руку помощи, воздвигни мя молитвами Твоими из глубины греховной. Себо волнами страстей плотских и иными тьмочисленными житейскими три волнения оборюваюся. Буди обо мне многогрешному теплый ко Христу предстатель и молитвенник, да и аз от потопления греховного избавлен, ко пристанищу непорочного жития благодати Христовой достигну, и чистым житием прославлю Спасителя моего, кровью Своей меня искупившего. И так у жития скончав, получу жизнь вечную во Царстве Небеснем, где же славится пречестное и великолепое имя Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков.